Здравствуйте! В этом видео мы рассмотрим одно из решений проблемы скрипучего или щелкающего пола. Ну, если этот пол из USB, DSP или чего-то подобного. То есть вы наступаете на какую-то область пола и слышите неприятный звук. Что с этим делать? Мне советовали просверлить отверстие в полу и залить эту дырку по самой не хочу пеной. Такой вариант я не пробовал, поэтому советовать не буду, потому что, может быть, пена будет хрустеть. Но я против того, чтобы между стеной и плитой заливать это свободное пространство монтажной пеной, потому что в интернете это много где советуют. Мол, пена расширится и плита зафиксируется. А что же будет в итоге? В итоге, когда вы наступите на плиту с краю, услышите характерный хруст пены. Вам это не надо, хотя этот способ кое-где можно использовать. На фотографиях, как вы видите, этот способ я все-таки использовал. То есть в некоторых моментах он приемлем. Но не обращайте внимания, тема ролика не про это. Когда я наступал вот в эту область, где я вырезал квадратик, был характерный, такой неприятный звук. А полы у меня из USB 18 мм толщиной, и как бы много я не ставил лак, как бы не подкладывал всякие мягкие материалы для амортизации, все-таки в двух местах были вот всякие омерзительные звуки, и какое решение скрипучего вопроса я использовал. Я просверлил несколько отверстий. Далее электролобзиком сделал пропилы между отверстиями, получилась вот такая вот дырень. Далее я подложил дополнительные упоры, немножко подбил молоточком, но тут важно не переусердствовать, чтобы плита не провисала на этих опорах. Тогда будет рычаг по бокам и, возможно, неприятные эффекты появятся в других местах. Далее разводим цементную смесь. Я использовал цементно-песчаную смесь 300. Важно, чтобы смесь не была слишком жидкой, чтобы вы могли придать ей форму. Собственно говоря, я делал это голыми руками, а вы можете использовать перчатки. Вы наверняка спросите, а как сделать опору именно под самой плитой? На самом деле на практике вы увидите, что с этим нет особых проблем. Даже залив достаточно цементной массы, вы можете загнать ее под плиту. Далее заливаем до краев цементную массу и выравниваем. Главное, чтобы уровень цемента был не выше, чем плита, иначе будет бугор. Убираем лишнюю грязь. Я использовал кисточку и влажную тряпку. И потом ждем. Огородите это место, чтобы никто туда не наступил. У меня наступила кошка, оставив отпечаток своей лапки. После чего я свое произведение закрыл коробкой, чтобы никто из зверей туда больше не наступал. Где-то через сутки берем герметик и замазываем эту дырку под уровень пола. Я выравнивал картонкой. Тут не стоит стремиться к какой-то супер ровности, но вам желательно подогнать этот миллиметр просто для красоты. Потом ждем, когда герметик засохнет. И вот результат. Под ковром и под линолеумом ничего видно не будет. Я предполагаю, что на эту поверхность можно даже ложить ламинат. Никаких скрипов и лишних звуков. Однако, у примененного мною способа есть минусы. Первый минус. В комнатах под USB у меня стекловато для звукоизоляции. Там такой способ не прокатит, если только убирать кусок этой самой ваты, но тогда будет меньше звукоизоляции. Второй минус. Получившийся цементный столбик является таким своеобразным посредником между бетонной плитой и плитой USB. То есть уменьшается звукоизоляция, хотя вроде бы ничего не изменилось в моем случае, да и линолеум у меня довольно-таки толстый, но этот момент вы должны учесть. У меня все твердые части пола отделены друг от друга мягкими подкладками. Я делал это для звукоизоляции и для амортизации. А тут я сделал прямой контакт, что не совсем правильно. В некоторых случаях, это третий минус, USB используется как финишное покрытие. Но очевидно, что тут такой способ не поможет, потому что у вас просто будет дырка где-то посреди комнаты. Четвертый минус. USB, DSP и прочие такие материалы — это дерево, а вы в эту дырку льете влажную массу. И есть большая вероятность того, что по бокам этой дыры плита немножко разбухнет. Ничего с этим особо не поделаешь, но деформация не такая уж и значительная, и ее под напольным покрытием видно не будет, как-то так. Так что решайте, подходит вам этот способ или нет.
Если вы подпишетесь на канал, то это смотивирует меня выпускать ролики по тематике ремонта. Опыт у меня достаточный, спасибо за просмотр.